нигде не дали места в ту ночь, когда он был рожден. Хоть всем о нем было известно, хоть каждый был предупрежден. Но зря стучал Иосиф в двери, прося впустить его в дома. Их закрывали, не хотели, чтобы жизнь была там рождена. Ища причины отказаться, закрыли дверь перед Творцом. А он так жаждал там рождаться, благословить их светлый дом. Но все были в своих заботах, в своей большой земной возне, погрязли в бизнесе, в работах и в ежедневной суете. И все казалось слишком важным, чтоб просто в сторону сложить, чтоб, когда Бог стучит однажды, взять просто двери и открыть. Но нет, там кто-то ужин стряпал, учился кто-то, кто-то спал, кто над родным у гроба плакал, а кто-то Санту в гости ждал. Кто строил дом, а кто влюбился, а кто в кафе плясал и пел, а кто-то в детях растворился, кто интересный фильм смотрел. Кто к свадьбе быть хотел готовым, кто ждал друзей, кто клял врагов, но дверь открыть и встретить Бога никто в ту ночь был не готов. И жизнь текла в обыкновении своим бессменным чередом. Бог всем мешал своим рождением, отверг Иисуса каждый дом. Закрыта дверь, одна, другая, а город жил в закате дня. Иосиф мимо шел, страдая. Нет места, Боже, для тебя. Нет ни одной открытой двери, глаза закрытые, сердца, чтоб распознать тебя сумели, рождение в этот мир Творца. А я хочу, чтобы глаза прозрели, и сердце новое хочу. В слепом и черством Вифлееме я догоню и закричу. Ему не дам я удалиться, склонив колени и главу. Я закричу, пусть Бог родится в моей душе, в моем хлеву. Да, не хоромы здесь я знаю, воняет прошлым мой порог, и грязь ошибок налипает навозом на подошвы ног. Пустая, сохшая солома, пустые мысли и дела. Прости, имею я немного. Вот этот хлеб, моя душа. Зайди, женой, располагайся, а я готова буду ждать. Рождайся здесь, мой Бог, рождайся. Так рада я тебя встречать. И криком детским озарится мой хлев. Откроются глаза. С Иисусом вместе вновь родится моя душа. Моя душа, звездой Давида с небосклона, они вдвоем освящены. Так стало Господу угодно в хлеву родиться от жены. Не брезговал моею грязью, меня за вонь не упрекал. Небес невидимую связью двоих навеки нас связал. О, Рождество, звезда Давида! Иисуса крик прорезал ночь. Ты миру Бога подарила, а Богу подарила дочь. О, Рождество, твой смысл сегодня народ попрал и не сберег. Но для меня оно навеки. В моем хлеву рожденный Бог. Аминь.